Очищать кожу до скрипа нельзя. Вы наверняка видели вот такие способы для пилинга, например, варежка для пилинга, которая очищает кожу, но становится гладкой, блестящей, приятной на ощупь. И казалось бы, этой варежкой убирается вся грязь с поверхности кожи, накопленная за годы. Нет, на самом деле этой варежкой убирается вся гидролипидная мантия. Все, что защищает вашу кожу от аллергенов, инфекций и прочее. И если все это убрать, кожа начинает сохнуть, появляются микротрещины, возможно аллергические, инфекционные заболевания и реакции на кожу. Поэтому данный метод можно использовать на здоровой нормальной коже не чаще одного раза в месяц. Потом обязательно использовать увлажняющие средства.